Ой, Джафар, выдержишь меня? Первый раз. Ай, Данилка, потихонечко. Всем привет! Мы решили отдохнуть от огородов и приехали мы в Мизмай. Это 60 километров от нас. Короче, мы долго-долго сперва подымались, потом мы долго-долго спускались. Но ехали мы сколько по времени? Где-то час, да, от нас? Час ехали. Дорога вообще до самого Мизмая, вообще отличнейшая дорога. Асфальт просто как европейское качество, можно сказать. Везде сливы, кругом такие бетонные. Ну, в общем, красота дорога. Ну, а дальше пошла грунтовка. Грунтовка тоже такая нормальная, с песочком. Ну, такие все спуски. Ну, вот эта речка шумит, это не ветер, это у нас тут так громко шумит речка. Сейчас пойдем покажем речку. Вообще в Мизмае у нас живет, прописано там официально, до 800 человек. Здесь в основном туристическая такая зона. То есть тут кругом гостевые дома, смотровые площадки, тут водопады, пещеры, ущелья, реки горные. В общем, сейчас погуляем, посмотрим, что получится у нас поснимать. Наши уже убежали на речку. Приехали всей толпой, с бабушкой, дедушкой. Экскурсовод у нас Илья, Катин парень. Он здесь родился, в этом Мизмае, он жил. И только в 2009 году они уехали в Нефтегорск. Здесь нету газа, здесь, конечно же, дрова, нету даже водопровода, колодцы у людей, там, ну, качают как-то свечки. Здесь две реки, Уджипс и Мизмайка. Вот мы сейчас пойдем в Мизмай, реку. Сперва в ней искупнемся, она более теплая, но это вот как нам Илья тут местный, ну, Илья все рассказывает. В общем, хотим погулять, отдохнуть, посмотреть что-нибудь, поснимать. Может быть, будет 2 видео, посмотрим, что наснимаем. Здесь, в общем, орлиная полочка есть. Вот Катя у нас тут уже ходила. Они уже 2-й год тут гуляют, ездят. У них родственники у Ильи здесь, вот они гуляют. Посмотрим мы, потому что с Сеней, поэтому не знаю, куда мы сможем сходить, чтобы его особо не напрягать. О, на лошадях приехали. Это вот Ильи друг, лошадьми тут занимается. Леху сейчас посадят на лошадь. Леша, только держись. Снимай. О, ну как ощущения? Нормально. Это Илья твой друг, да? Да. Вы вместе в школе учились? Нет, он младше. А, младше тебя? А всего-то сколько ты держишь лошадей? 9 лошадей у тебя. Леха, ну и как ощущения? А выдержит она и меня? Ой, нет, Данил, я тогда боюсь. Я еще хочу. Да? Этот я еще хочу прокатиться. Прям вот так вот залезать, да? Одну закидывать, другую перекидывать. Ой, Джафар, выдержишь меня? Первый раз. Ай, Данилка, потихонечко. Мама поехала. Ну, помаши ручки. Пока. О, Данил, Ты на нас смотри, Уля! Съемки идут. Купи мне лошадь. Красивый конь, да? Да. Здорово, конечно, все. Так, куда мне на эту же сторону выходить? Такая нагрузка на пресс, на все. Вот Джафарчик сейчас мамка лошадь с тебя съедет. Класс, Я еще вообще хочу класс. Класс, конечно, вообще интересно. Мам, я еще Такой напряг на пресс, на ноги. Понравилось? Да, интересно. А красивый конь, да? Красивый, да. 9 лошадей у него. Ну, этот, говорит, вообще диковатый. Нормальная вода, не холодная. Банка плавает из-под пива. Так а вы здесь и купаетесь? Да? Катя у нас прыгнула. Ну как, холодная? А там дно? Ну так, там не очень глубоко. Тут глубже. А дно какое? Песчаное. Песчаное дно?
от реки Кудзуб с капельку отъехали тут чуть-чуть, чтобы машину поставить. И спускаемся на водопад Есиченко. Это, как Илья нам говорит название, мы идем. Так что вот, здесь так прохладненько спускаешься в лесу. Вон, смотри, как тут оно звучит. Да. Вот это река Курджипс. Сенечка с нами идет, да? Ну, опа, опа. Пещерка такая. Естественным путем в камне дырочка образовавшаяся. Вон, видишь, она как. Так тут свежо-свежо. Ай, ты мне там не кидай. Вода чистейшая, вообще все дно видно. Что, ты на ручке хочешь? Не хочешь подойти? Ну смотри, какая красота. А откуда заходить? Вон С камня прыгаешь. с того камня прыгаю. Можно отсюда зайти. Да? Ледяная тут вода? Очень. Очень ледяная? А потрогать. Пойдешь трогать? Не, я вообще не видел. Порог такой, да? Как у нас в Карелии пороги, здесь такой порог. Вода такая чистейшая вообще. Тропинка такая достаточно тяжелая, потому что с ребенком идет. Вот какой тут мостик. А вот это по всему лесу вдоль тропинки идет водопровод. Сенечка, посиди. Как это называется, скала? Нет, Нет, нет? Они тут вообще. Мы поднялись мы. На нем поехал. Нет, нет. Столько лет она стоит. Вот мы ползем и ползем вверх и вверх, да? Пещерку какой-то. Такая тропа, но тут все ходят с маленькими детьми. Мы Сеньку тащили. Сеня у нас, у него просто глаза полные ужаса. Это такой лес, знаете, парк юрского периода, как в кино, такие корни. И все вот вдоль речки по таким склонам поднимаешься. Покажи, вон там тропа-то по таким вот. Да, не кидай бутылки, мы воды будем набирать. Где у вас такие? Калории можно скинуть, дай боже. Катя у нас в том году 2 недели прожила в Мизмае, приехала минус 10 килограмм, да? На лошадях, на водопадах, тут наползалась. Мы каждый день ходили сюда. Каждый раз. Вот эта расщелина, это тоже водопад. Но сейчас в нем нет воды. А раньше был тоже вот водопад. А сейчас река вон там. Сеня, ты сражаешься с растениями? Когда дожди, тут вообще пройти нельзя. Ну да. Так если дождь пройдет, мы вообще тут останемся. Да, мы вообще тут останемся. Такая высотень, да? Это все вымыто. Прикинь, камень вот тут может упасть. Да. Да, и люди водой может его снести. Че, куда нам? Сейчас опять наверх? Да.
20, да? Не больше, да? Ну такая тропа, вот извилистая, камни. Такая ледяная, чистейшая вода, просто вообще. И вот он такая высотень. Высота огромная. Какой прям от воды лед. На улице-то 34 градуса, конечно, тепло все равно. Я, посмотри, где лазит. Куда только не залезут ради фотографии, да? А там еще пещера, да? Прям пещера там такая. Ну как? Углубление такое, да? Большие покрышки. Сюда шли, а обратно уже с водопада до самого Мизмая по реке. Представляешь? Ну, на камнях где-то перекладывали. Зато спуститься 2 минуты, а не час, как нам идти обратно полчаса. Ну вот, нафоткались мы, насмотрелись, будем возвращаться обратно тем же путем. Там посерединке, да? Посерединке там чайку попьем, да? Там столик такой. Как впечатление у вас? Вот это, дорожка тяжелая. Ну интересно? Ну интересно, ладно, по горам полазить. Все-таки не в огороде, простите. Там Ну вот спустились мы с водопада, перекусываем и сейчас пойдем на полочку. Пойдем на полочку, да? Как все? Все как? Да. Нормально. Все за полочку? Все за полочку. Пойдем все на полочку. Сказали, там не так страшно. Илья говорит, что там не так страшно, да? Они у нас уже там были 1000 раз. И Катя даже там уже была. Сейчас поедем. Пойдем, в смысле. Вот так смотришь, как будто летишь. Аж страшно. Титаник, блин, на эту штучку ставь и все, Титаник. Да. Посмотрите, короче, с той стороны слева это Темнолесское поселение тоже называется, а это вот Мизмай. Вот это да? Мы еще не поднялись на полочку, прошли, наверное, половину пути. И на эту, как это, полочка и орлиная, как она? Орлиная полочка. Орлиная полочка или как она? Да. Ну, разве Ну она... сейчас полка Ленина, да, полочка Ленина. А, полочка Ленина, да? В общем, мы на нее не поднялись, мы вам выложим фотку, как у нас Катя в том году ходила. Тяжело просто Сеня запсиховал. В такие горы так тяжело подниматься. Ну вот она тебе полочка, то же самое, намного проще. Это мы просто выехали из Мизмая, возвращаемся домой. Чуть-чуть буквально отъехали, и вот смотровых площадок тут очень много, просто бесплатно, это просто спускаешься и пошел смотреть. Ну, конечно, в камеру не так видно, как это видно вот просто глазами, в горах лежит такой снег, альпийские такие луга там зеленые в горах, ну вообще вот высота офигенно, просто офигенно мы на такой высоте. Вот они действительно, это мы говорим про свой Нефтегорск, что мы живем в горах, вот здесь действительно живут они в горах, вообще отрыв от цивилизации, отрыв, конечно, от цивилизации вообще полнейший. Ну, народ живет, больше 700 человек. И ничего, школа у них там, церковь, почта. Что, Илья, там у вас еще есть? Ну, все есть, кроме садика такого. Ага, школа 11-летка, Алена, да, сказала? 4 магазина. Угу. Магазин одежды там есть, да? Да. Очень офигенное место для купания. Вообще, вот где мы искупались, это просто, вот там даже думать не будешь. Детей отпустил, там не утонуть, реально на дне такой песочек, мелкие камушки, так замечательно вообще.
вода такая классная. Это мусей, это мы не подумайте, что мы вспотевшие, это мы с купания. Мы вот искупались и все, поехали домой. Посмотрели мы, конечно, в Мизмае не все, много там всяких достопримечательностей. Там надо целый день ходить, смотреть всю эту природу. Тяжело нам с Сеней. Вот это вот расщелина, вот вам не видно в камеру, камера не передает. Вот эта вот расщелина идет вот от Мизмая. Это вот мы туда ходили, вот в эту щель, как ущелье, да. Вот то, что мы делали фотки, то, что мы снимались, это вот туда, вот по этой щели мы ходили как раз на водопады. Не знаю, видно в камеру, нет. Отсюда вот ее вообще отчетливо просто видно. Впечатлений у всех много, толпой прокатились, день убили. Время сколько сейчас уже? Наверное, часа 4-5? 4. Да, ну возвращаемся домой. Что смогли-то показали. Красот, конечно, кругом куча. Мы и сами живем в красоте, конечно. У нас с огорода вид крутой, да? Ну просто, что здесь как бы крупнее эти горы. Ну вот, всем пока. Показали вам Мизмай, как смогли.